Я понял. Молодой человек. А вы к кому? Да. Следственно оперативное действующий. Я так понял. Ну так а вы к кому? Я... Я следователь. Есть следователь старший кто? Следователь он он внутри, непосредственно. Вот. Здравствуйте. есть в А кто? Никого? А А ще еще не дошла. А где все остальное? Вот я. Вот так. Все. А ви знайомі взагалі? Що це за людина? Це що вона робить на місці злочин? Ви прокуратура? Ви да. Так представтесь, будь ласка, хто ви такий? Покажіть своє посвідчення, будь ласка. Очень... Нормально. Ні, це ви щось не якось. Нічого, нічого. Владислав Ігнатенко Юрьович. Ігнатенко. Гнатенко. Гнатенко, вибачте. А яке у вас звання? Юрист першого класу. Юрист першого класу, номер посвідчення 040 457. А яка ваша ціль тут перебування? В смысле, яка ваша ціль? Прямо. И? Дуже добре. Ну. Вас викликали? Ви как относитесь средства на оперативную групу? Не Ви просто зашли, не підставилися нікому. Ти понятий хоть. Ну, я понятый. Мы понятий. <a> а ви <да> понятий мені можете. Я не с вами разговариваю. Пожалуйста. Да, а Я хочу. Расскажите, будь ласка, что вы тут делаете? Я задаю претензии, потому что я гражданин Украины, я буду задавать претензии. Хорошо, что вы гражданин Украины. Я еще я раз вас спрашиваю, почему мы зашли, не представились, ничего, тут проводят средства и против Скажите мне, а каждый, кто пересекает порог, представляется, еще что делает? Ну, вообще, Здесь да, вообще сюда вывез. никто не должен входить, потому что тут проводят средства против А где ограничения на вход? Ну, это полиция должна там Ну, А что вы мне его сделаете? Потому что я, здесь... я зашел, потому что я имею права задать вопрос. Зашел, к вам всегда вход свободный. Ну еще раз. говорю, что Более че, не того, не то, проб... я контролирую здесь проведение средства. Вы контролируете? Да. Тут полиция находится контролирует. А прокуратура зачем? Не знаю. Вот я не, не тоже не задаю. Не прокуратуру Сейчас прокуратуру нагляд. Почему тут загальный нагляд? Ну каким є... чином? Це, чином це що вы тут Да, 203 часа. Так вы опоздали чуть-чуть. Не частина друга, а примитка друга. Примитка друга. Повторяйте. А ви є процесуальним керівником? Ні. Я заступник. Керівника. Заступник прокурора після місцевої прокуратури No6. А керування процесуальним керівництвом в направленні 203.2 це під моїм керівництвом знаходиться. Яким чином ви дізналися про порушення тут? еще странные. Не, нормально. Дежурная часть существует, которая сообщает так. о таких контролирующих. В случае таких вызовов, как э, незаконная деятельность, то бишь, игральный бизнес, сразу же информируется и прокуратура, потому что она должна тоже контролировать. мы ну, просто за два года переворачиваете, что прокурор. Я, я да. за два года Заступный прокурор. работая на этом районе, уже неоднократно видел, когда на место происшествия по игральному бизнесу да, может, приезжает еще, прокуратура. Причем ну, она тоже будет Она в тоже в теме. Нет, в протоколе Отлично, осмотра. Мы же не против. Просто мы получается, что. Ну в... я уже, ну я не первый раз пытаюсь. Гражданин Украины? Покажите паспорт. Зачем? Все гражданин Украины. Кто вообще, что ему должен представлять свою паспорт? вы говорите, вы понятой, да? Да, я представился. я представился, уже записали. Ну, а я не а У вас он какое-то оружие присел. Да, и уже тоже документы было проверено. Интересно вы, Интересно. вы, наверное, здесь были до того, как приехал сосудистый. Надо было здесь быть, когда тут происходило это все. Что, прощу а прощу не так, чтобы граждане проявляли свою гражданскую позицию и закрывали это сами. Где а прокуратура проходили? неизвестно где ходила. Часом. Я что-то не понимаю вашу позицию. А, а мы дуже вы, добре розуміємо. В данный час вы приехали сюда подивитися о грального бізнесу. Вы можете, ну, ну, если вы имеете какие-то претензии, вопросы к прокуратуре, излагайте их э, последовательно, И так чтобы было это понятно, а не какие-то да, выпады. Я... Нормальные выпады. Я попросил вас представиться к гражданам Украины, вы должны обязаны оказаться... представиться. После какого? После третьего требования? Почему я должен? Каждый нет, нет, после, третьего требования. Кто вышел, я вам так, так, Гражданин Украины. Не будем устраивать здесь. Вы посадовая особа, вы обовязково повинен, представляться. документы свои и полномочия. Покажите какой документ? А, вас не учили, когда вы учились, да? О чем это? О том, что вы как минимум должны представиться, когда вы приходите на место проведения следственного оперативного действия, если вас просит гражданин. Кому я должен? Понятным представителям? Да гражданину. Я в форме или что-то еще. Правоохраним органам, навіть вы пришли, могли бы сказать, доброго дня, я заступник прокурора Печерского района. Ребят, можно попросить? Да, разрешаете. Так, давайте, да. Если дискуссию выходим вы на вы улицу, общаемся. С тобой, с тобой. Что, два человека? Что? Разбейте, полиция Что, а, можно посмотреть? Ну, как происходит? Кого? Нет. А вы кто? А что вы снимаете? Кто вы такой? Кто я? Да. Гражданин. Тут куколит? проводятся свечи оперативные отмене Я, я вот как гражданин мне интересно, что у нас а, проводится. Правильно? Можно это попросить? Вот как раз вот это надо пояснить. Полицаи уже уехали наши. Да. А, у вас типа следственный вы, вы как, учебный, да. Правильный да. Правильный да. Можете, Можете, отойти, то, вас я не будем снимать. Не, я не это постарайтесь. Постарайтесь. Нет, это платит, Ультиматум, просто, просто надо 5. поинтересоваться. А, жилистки, вы, все тут очень много людей, которые интересуются. Я не Чем я проявляю, когда прихожу, прихожу просто так, да, проверяю, что здесь проходит, вызываю полицию. Я еще должен за вас полностью обеспечить непроходимость зоны проведения следственных действий? Вы издеваетесь? От дверей нет? Нет. Вообще нет? Это нет. Я извиняюсь, но это смешно. Я не а ну? Смешно. <как> это ваши вот эти вот резкие какие-то непонятные Нормально Нормальные вопросы. резкие непонятные. Вы эксперт, что вы должны к проявлять да, какую-то позицию какую-то. Это мое субъективное мнение. Вы не субъективное вашего. мнение. Вы сейчас должностное здесь, лицо. И субъективное да. мнение будет будете дома проявлять. Я, я, я буду вам балл. рассказывать, потому что я хочу вам налоги. Мне вы ничего не платите. Я плачу ну, Володя, государству, оно вам платит Давайте да. не будем да. дискуссировать, а, вопрос. ответственность да. перед гражданинами Украины. Ребят, ну пожалуйста, все, ребят, что нормально соображается. не тяжелый день.